Не, ну кондуктор уже посадили, уже легче сейчас Не, будет. ну, конечно. Сверху вся эта херня давить не будет. А как он правильно еще раз называется? УБС 2200. УБС 2200. В 2010 году сделаны. Или что это? 2010 год, что ли? Номер 12 всего. Ну. Завод буровых технологий. О. Посмотрю. Мотор. Так. Сумфырот. Работают с обратной промывкой, ну потому что насос НБ 32 у них там, или НБ 22 ли, мачта. Ну, это типа как в советское время, как будто 70-е годы, даже 60-е годы. Мотор 5,5 киловатт, а мы используем моторы на миксера 7,5 киловатт, 7,5, это 5,5. Печка, реагенты. Что они тут применяют у нас? Полиакриламид для буровых растворов. Это что такое? По компании ОНК. Воска. У них сюда выведена хлопушка. Кран отогревается, ну как бы нормально. А как тебя зовут? Я
Это же, как вы закачиваете воду? Вот так воду закачивают.